Владимир Высоцкий «Прощание с горами». В суету городов и в потоке машин возвращаемся мы, просто некуда деться, и спускаемся вниз с покоренных вершин, оставляя в горах свое сердце. Так оставьте ненужные споры, я себе уже все доказал. Лучше гор могут быть только горы, на которых еще не бывал. Кто захочет в беде оставаться один? Кто захочет уйти с зова сердца невнемля? Но спускаемся мы с покоренных вершин. Что же делать? И боги спускались на землю. Горы будут у нас и зовут нас остаться. Но спускаемся мы, кто на год, кто совсем, потому что всегда мы должны возвращаться. Так оставьте ненужные споры, я себе уже все доказал. Лучше гор могут быть только горы, на которых еще не бывал, на которых никто не бывал.